этот персонаж. Кто хочет, за лайкос, за подписку и за коммент. В комменте пишите что угодно, пожалуйста. Можете написать, что я хочу этого персонажа взять, берите на заметку. Его полностью копировать можно за лайкос, за подписку и за коммент. Я надеюсь, я не очень такая попрошайка, просто очень интересно. Вдруг кто-то реально решит взять у меня какой-то такую-то девочку или мальчика. Ну, эта девочка, ну, может быть, я мальчиков еще буду создавать для вас.